Радиошло, сейчас я не знаю. Классно, да? Ну где-то моя лучше было. Оно прямо туда летело. Как вы проходите? На экране все не показывают. Что-то это сбавили обороты. Нет, вы видите. Вот где-то моя высокая работа прямо ночами. Ой, папа, пахнет. Радары погибли, разответные. Смотри, вот здесь белки. И тоже вот так не почти. Сердечками может быть. Ага.
Ну, могут еще дать. Они сколько там приехали? 10 минут? 7:19. Сейчас идет, может, дадут.